Всем привет, доброго вечера. Я нажарила блины с кабачками. Вот. И мне надо помыть посуду с собой. Но также мне надо посуду помыть за всеми теми, кто накидал тарелки в раковину. Ну, когда я стала таким говном, что я не собираюсь мыть за каждым посуду. Я буду мыть свои зеленые тарелки, свои ложки и там, где мне еще придется готовить. Все. Все. Вот это не мое. И вот эти две тарелки тоже не мои. Мне своей посуды хватает.